Узнала я, как опадают лица, как из-под век выглядывает страх, как клинописи жесткие страницы страдания выводит на щеках, как локоны из пепельных и черных серебряными делаются вдруг. Улыбка вянет на губах покорных, а в сухоньком смешке дрожит испуг. И я молюсь не о себе одной, а обо всех, кто там стоял со мною. И в лютый холод, и в июльский зной, под красною, ослепшей стеною.